Кому не нужна страховка при въезде из Украины в Европу? Значит, ну, если вы уже оформили какой-то статус э, в Евросоюзе, в любой из стран, причем ну, любой статус, то ли временное убежище, либо вы по работе, либо у вас там уже есть вид на жительство, то есть какой-либо документ, позволяющий вам находиться больше 90 дней на территории Евросоюза, то вам страховка не нужна и наличие денег с собой тоже не обязательно. А если вы пересекаете без какого-либо статуса, то есть формально вы турист, особенно если у вас спросят на границе, с какой целью вы там говорите к тете, дяде или просто так <coughs> на какое-то количество дней, тогда формально вы не беженец, а турист. И тогда вы попадаете под действие европейского законодательства о необходимости туристической медицинской страховки и наличии достаточных средств и нау... конечно это не каждого проверят не каждого спросят это на усмотрение там, стража пограничного либо в общем сотрудника пограничной службы этой страны где вы пересекаете он уже хочет спрашивает хочет не спрашивает но если говорить формально он имеет право отказать во въезде если вы с туристической целью пересекаете границу, и у вас нет туристической медицинской страховки и достаточных денежных средств. Поэтому будьте внимательны, осторожны. Страховку можно оформить, там, допустим, в Приват-24, либо Hotline Finance. Ну, это делается там за пару кликов, стоит недорого. Лучше хотя бы сделать ее на три дня, но ну, тогда и на границе сказать, что вы едете на три дня тогда все будет окей. А билеты на автобусы без предоплаты на сайте Рубикон.